Привет, друзья! Сейчас послеобеденные новости Европы и Германии. В Гамбурге сегодня с утра ощущается повышенная активность. Школьники и студенты вышли на улицы в связи с обсуждением закона о призыве в Бундестаге. Организаторы говорят, что не хотят потерять право выбора, и на фоне этого к акциям уже готовятся Берлин, Дюссельдорф, Дрезден и Мюнхен. Одновременно появились новые данные о рынке труда Германии. 6,3 миллиона человек попадают в категорию, внимание, низкой оплаты. Это цифра, которую канцлер Фридрих Мерц получил на стол сегодня утром. В Берлине уже обсуждают, как эти данные могут изменить реформы, но конкретики пока нет. Есть и политическое напряжение. На последней встрече федерального правительства министр окружающей среды Карстен Шнайдер заявил, что его ведомство исключили из работы над пакетом по снижению бюрократии. Фридрих Мерц возразил, но сам тон разговора показывает, что внутри кабинета назревает серьезный спор о направлении экологического курса. И это еще не все. Министр труда Бербель Бас пытается уточнить контекст своих слов о пенсиях. После критики со стороны предпринимателей она заявила, что ее неправильно поняли. А еще сегодня обсуждают свежую статистику по сверхбогатым. В Германии уже 156 миллиардеров. И это даже прокомментировала председатель Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен. Эта тема заметно активизировала и обсуждение налоговой политики и разницы в уровне доходов граждан. И еще одна важная новость по экономике Германии – это решение компании Amazon. Она открыла новую штаб-квартиру в Мюнхене, и в правительстве Фридриха Мерца это считают важным знаком для инвесторов, особенно на фоне всех текущих споров в последние дни. Обо всех этих последних событиях коротко расскажу буквально за несколько минут. Итак, в Германии молодежь выражает несогласие с возможным возвращением обязательной военной службы. В Гамбурге школьники и студенты участвуют в акции протеста. Они вышли на улицы на фоне готовящегося в парламенте закона о призыве. По плану, после двух первых уроков учащиеся отправились на площадь Кахманплац в центре города. Первая демонстрация началась в 10:00. Сегодняшний день ожидает аналогичной акции и в Берлине, Дюссельдорфе, Дрездене, Мюнхене и других крупных городах. Организаторы акции подчеркивают, что хотят сохранить возможность свободного выбора. По их словам, призыв может сократить возможность выбора, повлиять на их жизненные планы и привести к обязательной службе без личного решения. Однако власти предупреждают, что участие в протестах во время учебного времени может расцениваться как прогул. Пропуски будут считаться неуважительными, а пропущенные контрольные могут быть оценены на незачет. В Германии сформировалось заметное разногласие между позицией части молодежи и инициативой государства относительно возможного возвращения призыва. Сегодня в центре тысячи подростков, которые готовы рискнуть оценками ради идеала. Следующая новость одна из самых важных для Германии. В Германии опубликовали новые данные о рынке труда. 6,3 миллиона человек работают за низкую оплату. Это около 16% всех занятых в стране. Низко считается, напомню, ставка до 14 евро в час. Больше всего низкооплачиваемых работников зафиксировано в гостиничном и ресторанном секторе, где их доля превышает 50%. Высокие показатели также сохраняются в сельском хозяйстве, лесном хозяйстве и в сфере искусства и развлечений. Правительство сообщает, что доклад был представлен канцлеру Фридриху Мерцу. Тема попадания миллионов работающих в низкооплачиваемую категорию обсуждается в контексте реформы рынка труда и необходимости повышения производительности. Экономисты уже отмечают значительный разрыв между высоким и низким доходом в стране. В Берлине ожидают дополнительное обсуждение возможных мер поддержки, однако конкретных решений пока тоже нет. Следующая новость связана с обсуждением курса канцлера Фридриха Мерца. В Германии на последней встрече федерального правительства с правительствами земель возникли разногласия между канцлером Фридрихом Мерцем и министром окружающей среды Карстеном Шнайдером. Шнайдер заявил, что его ведомство было исключено из подготовки нового пакета мер по ускорению согласования и сокращению бюрократии. Он подчеркнул, что будут отстаивать экологические стандарты и контроль за проектами. Канцлер Фридрих Мерц ответил, что все ведомства участвовали в подготовке инициативы и отметил важность реализации такой модернизации программы для экономики и инфраструктуры Германии. Обсуждение показало различия между экономическим курсом правительства и позицией министра по вопросам экологии. Но на этом сюрпризы дня не заканчиваются. Министр труда и социальной политики Германии Бербель Бас прокомментировала критику в свой адрес по поводу заявления о пенсиях.
Ранее, напомню, ее слова вызвали заметную реакцию предпринимателей и части общественности, которые восприняли их как критические замечания в адрес бизнес-сообщества. Баз заявила, что ее высказывания были неправильно поняты, и она не преследовала цель оскорбить предпринимателей. Также она подчеркнула, что ее задача – это защитить социальную справедливость и обеспечить стабильность пенсионной системы. Министр отметила, что сейчас оказалась в центре критики в общественном обсуждении реформы пенсий, однако готова продолжить работу над законопроектом. По ее словам, защита интересов граждан, особенно будущих пенсионеров, остается главным приоритетом. Дебаты вокруг реформы продолжаются, и в Германии внимательно следят, удастся ли урегулировать этот конфликт до принятия нового пенсионного пакета в парламенте. И это только начало. В Германии число миллиардеров выросло за год более чем на 30%. Сейчас в стране насчитывается 156 человек с состоянием свыше $1 миллиарда. И это больше, чем в любой другой европейской стране. Общий капитал богатейших немцев достиг 692 миллиардов долларов, увеличившись почти на 146 миллиардов за год. Эксперты отмечают, что такой рост увеличивает концентрацию капитала у небольших групп, в то время как часть населения продолжает сталкиваться с экономическими сложностями. Среди источников состояния это наследство, инвестиции в технологии и бизнес-активы. Председатель Европейской комиссии Урсула фон дер Ляйен отметила, что рост числа сверхбогатых в Германии требует внимательного подхода к налоговой политике и социальным реформам на уровне всей Европы. По ее мнению, ЕС должна следить за справедливым распределением ресурсов и обеспечением устойчивого развития экономики. Эта ситуация показывает, что Германия, крупнейшая экономика Европы, сталкивается с задачами поддерживать рост и инновации, одновременно уменьшая различия в уровне доходов граждан. А дальше еще есть важная новость. В Германии компания Amazon открыла новую главную штаб-квартиру в Мюнхене. Новое здание площадью 45 тысяч квадратных метров объединяет сотрудников, ранее рассредоточенных по 4 офисам. В Германии сейчас работает около 40 тысяч человек, а инвестиции компании в страну в 2024 году составили около 14 миллиардов евро. Канцлер Фридрих Мерц приветствовал расширение Amazon и отметил, что такие проекты способствуют развитию экономики и созданию рабочих мест в Германии. Новая штаб-квартира рассчитана на 2500 сотрудников и предлагает современные условия работы, включая зоны для отдыха и занятия спортом. Amazon заявляет, что укрепляет свое присутствие в Баварии и Германии, в целом подтверждая долгосрочные планы по развитию технологий и бизнес-инициативы. Расширение компании рассматривается как сигнал стабильного экономического климата и инвестиционной привлекательности страны. На этом пока все. Вы слушали последние новости Германии. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.